новый ГОСТ по сельским дорогам. На сегодняшний день действующий ГОСТ позволяет строить дороги общего пользования в населенных пунктах, даже малочисленных, только в двухполосном исполнении. А опыт показывает, что можно строить в однополосном исполнении. А почему опыт показывает? Можно вообще не строить, если вы про опыт. Конечно. Вот об этом и речь. Как сказал Михаил Яковлевич Блинкин, небезызвестный нам самый авторитетный и, к счастью, всерьез раскрученный средством массовой информации специалист по именно этой теме, недоремонт наших дорог составляет 80 лет. Это означает, что мы никогда не отремонтируем наши дороги. Политика Чебунина ведет к тому, что и строить насилие не надо, пусть сдохнет, а те темпы, которыми строит Росавтодор дороги на 260 лет, позволяют предположить, что дорог у нас не будет в принципе. Старые развалится, новые не появятся. И вот этот новый ГОСТ меня заинтересовал именно в той связи,